Кто приехал? Кто тут? Привет. Это я. Это я. Здрасте. Что ты меня пугаешь? Привет. Кто-то от счастья пищит где-то. Несется. О, босичком даже. Босичком даже. Ты несешь. О, да. Да. А что это за подносик? Купил там. Чего? А зачем столько печенья? Я же не просила. Тебе пригодится на новый стол. Что? На стол ставить. На стол? Спасибо, спасибо. Все, Кристина, отнеси на кухню аккуратненько, очень аккуратненько. Давай, неси. Так, ну привет. Нездорово. Привет. Ой, привет. Ой, осторожней, там, чтобы она не ударила. Ага. Это не на- И что, еще не все? полно всякого. О, начинается. В этот раз не так много. Да, потому что я ты не много. заказывал. Нет, я вот водички, да. Список был небольшой. Да, я не хочу, Может, как ты. стоит маленький. Ну что, Ты как? распродажа, что ли? Ага. Давай мне в руки-то хоть одну. Одну я могу. Все, А я под пошла. мышку? Давай И под мышку. под А кошку. вторую под мышку? Нет, тут даже телефон, тут камера свалится. Тогда уже придется выбирать. Кристина, иди помогай папе. Бутылки там носи, сок тебе. Так, ну заходи. Так, разбираем, что купил папа. Ну, естественно. Черная смородина с творогом. Пирог. На, ставь в холодильник. Ах, тебе вот и ах. Ах, конечно. Какой-то еще. Это просила пирожных. Пима, креми, карамелли, кук. Ой. Может, на нижнюю полку, Кристина? Там будут сейчас шашлыки. Так, На. все. Твои улитки. Рулитки. Ой, как много. Из индюка улитки на гриль. Ах, сказала Кристина, посмотрев в эту сетку. Ну, естественно, Павлова в шоколаде. Что ты сопишь у меня над носом? Моропеа. Ну, типа буше это по-русски или как-то так. Колбаски. Ну, в общем. Густав Наполеон, прекрасная кондитерская. Баночки. Руки пала 2. Десерты Кристина умоляла. И шашлыки, конечно. В смысле, здесь сейчас колбаски, шашлыки, наверное, в другой. Это тоже из индюка. Новенькие какие-то с розмарином, колбаски. Видели когда-нибудь такие? Я таких не видела еще. Да. Кто здесь говорит про пирожные? Мама, сейчас. Вася еще не дошел, он разгружается. Сколько он привез твоих? Смотри, сколько. Это кто? Это улитки вот эти. Вот эти. Калкуни. Мне она напоминает Кое-что. кое-что Кое-где. когда-то. Пирожные здесь. Да. Пихаешь все подряд. Ага. А что тут за банки теперь в холодильнике? Вообще это мое место. Теперь уже там присобачила свои банки. Это 2 магус курк, а это всё маленькая на курка. кухне. Хорошо. Еще новые колбаски привез из индюка. Просто они не спиральками, а просто. Так, здесь такие колбаски. О, я просила тоник. Я не купила себе тоник, представляете? Забыла себе тоник. Вот всем все привожу, себе забыла. Вот тоник мне купил. Так, да, тебе туда. Здрасте. Здрасте.
Кажись, кто-то приехал. Я слышала отдаленно про пирожные. И пришла. Яна, наверное, первая. Это про пирожные пришла. Что-то такое было. Сказали только 2 штуки. Да? Да. Это значит мне и Кристине. Правильно. Это значит мне и мне. О. Так, ветчинки разные. Да, мы что-то голодаем иначе. Красиво. Кого? Красиво. Что? Нет? Нет. Бензин стало меньше, нет? Нет, бензин я продаю. Вот так продал. Да, так, продал. На пол-литра вроде меньше. Да, бензин я продала. Так, подождите, бройлерные, это самое, куриное филе, колбаски. Я разгружаю, я уже заболталась. В общем, целая сетка колбасок. Целая сетка. Да, я не буду долго. И 2 армянских шашлыка. И 2 армянских шашлыка. Боже, сколько мяса, куда столько? Куда столько? Я думала, всего по одному. Вазя. Здрасте еще раз. Здравствуйте. Теперь отсюда. Да. Теперь отсюда. Мама, Вася привез эти вот... Вася, включи там свет, что-то я ничего не вижу уже. А что ты вот это привез? Вот это что такое, Вася? Ах, это такое. Ах, я уже забыла про это. А, это итоги после вот этого. Угу. Доброе утро, мои любимые. Ты, Ремикус, мои хорошие. Вчера муж приехал и обещал вам, что ролик начну именно с этого. Я совершенно сонная, потому что очень рано. Но все мы уже из душа, потому что сейчас приедет мастер, и начнется облицовка вокруг камина. Вот. Нам надо застилать здесь сейчас весь пол, потому что будет мастер ходить, размешивать все эти растворы, чтобы здесь ничего не поцарапать. Застилаем. Ну все, вроде как бы так более-менее. Тут плиту положили. Они, мастера, потом должны ее забрать. Это вообще их, не наше. На мрамор здесь положила резиновые такие коврики. Сейчас еще муж здесь вход защитит. Столбы, наверное, тоже надо как-то. Будет тут пыль или нет. Вообще не представляю. Приехал. Ура! Ура, приехал. Здравствуйте! Ура! Ура, ура! Здравствуйте! Все, начинаем наконец-то. А то очень долго мы ждали очередь. Все мастера заняты. Сейчас муж принесет первые эти вот камни, коробку, раствор. И посмотрим, что у нас с вами будет получаться. Да, утро прекрасное. Камушки там, раствор там. Ну, я буду там все резать. Хорошо, да, спасибо. Да, я уже думаю, что с креслом делать. Нет, все на улице режется. А больше здесь много резать не очень. Ага. Вот. Так. Ничего страшного, начнем. Вы себя сами Да успокаиваете. нет, просто есть. Мы сами-то не видели еще. Все камни, что ли? Не-не-не. Я испугался. Нет, не все. Это просто я не буду нести все коробки. Ну так и широко приклеите. Нет, все нормально. Ну, вот этот угол будет вот так прятаться. Да. Здесь заводской край буду оставлять красивый, а сюда Да. резанный. Ага. На 45 их перевес полезно. Заводской что он сейчас заводской? Вот этот? Заводской не резанный. Понял, да. Ну, чтобы... Надо будет наоборот. Да. Я сюда, а этот вовнутрь. Да. То есть заводской будет наружу. Ну, Понятно. уже здесь красиво. Ну, ровный. Да. Потому что на 45 их перейти. Да. Все.
И все. Ну да, интересно. Интересная слоновая кость. Что-то такое непонятное. Да. С желтеньким там и с красненьким. Всё Красиво. нормально. Белая, да, будет Здесь у вас светленькая. старая стоит цифра. Да, Да? все готово. Вот такой будет беленький. Это что мы будем делать разбежку? Мы будем, ну так, шов делать. Разбежку делать. Ну, красивее. Мгм. Ну, вы знаете, как Ну да, красиво. потому что, ну, чтобы экономить, во-первых, ну, я отрезаю кусок и с него начинаю, и, ну, швы. Да. Один шов некрасиво он будет. Имеется в виду шов, то есть они как бы ступени как бы идут. Они будут кирпичом, ну как вот. А вот так вот. Вот так. Да. Ну, как сейчас и есть. Так Да, что? вот так вот будет, да. Ну, Ага, по-всякому. поняла, Да, поняла. так, и Поняла, так, и так. Экономно, во-первых, и Ага. целиком так вот так некрасиво кладу. Да. О, не-не-не. Он виден и он Поняла. закидается. А выравнивать там ничего стены не надо, ни шкривы, наверное, это не важно, да? Нет, Встанут, да? Ну, Встанут. потому же есть этот А, рельеф такой. да, что- если что, он прикроет. вот сам по себе. Закрывает, конечно. Хорошо. Ну, я тоже придавливаю, где побольше, Ну, где ясно. поменьше. Ну, ясно. Прекрасно. Первая пошла. Пока мастер режет, я вам по камешке покажу. Смотрите, они какие все в таком пергаменте, как пирожные завернутые. Такие красивые они, с желтыми прожилками. И там еще красненький будет, сами такие белые. Пока еще как бы не видно, но так. В общем. Это камень. Камень такой, прям самый натуральный камень. Так, начинает что-то вырисовываться. Чуть-чуть уже. Видишь, толщины разные. Ну, это скала. Я пока поставлю кофейку. Петя, будете кофе? А, хорошо. Опять дача превратилась в черт знает что. Ой. Ну, все равно хорошо. Все равно хорошо. Сейчас я прямо в кофе, в кружках завариваю. Это инкап, который кофе у меня, кто не видел, покажу. Вот этот инкап. Мерил, или как он? Да. Не. Ну, какой-то, в общем, вот этот. Как мне нравится он. Ужас. Теперь уже большие пачки покупаем. Уже все. Пойдем на улицу, попьем кофейку. И на завтрак муж просит чуть-чуть ветчинки на хлебушек. Вот на такой. Вот на такой. Мягенький русский палан. Такой коры клей. Напополам там. Тут кусочек. Как горбушечки две. И паштет. И помидорчик, конечно, ананас вот этот. Мне нравится, он комиссистый. Сорт. Руки пала, смотрите, он бывает разный. Он бывает вот такой вот простой. А бывает вот такой какой-то с проросшими этими семенами ржи. О, такой хочу, мягенький. Может говорит, что это новинка? Проросшие семена ржи. Здорово. В том, что она именно рифленая. Да, такая. да, Да, да. она Красиво. А такая, да. Гладкая А, Да. было бы все, каждый видно, каждый да, видно. да, да. Дай как А это интересно. такая все. Скала Пока не натуральная. будем мазать, пойдем резать. Да. Никак. Хорошо. Что-то больше клея. Потому что здесь такой, как бы,
Фасадный. Фасад, да, красивее. Это где-нибудь там в углу, там за Понятно. дверью. Там. Сейчас. Нет, Намазка. намазка. Ну, так он вкусно намазывать не могу я. Аппетитно Если как-то. будем. Сейчас эту дырочку попробуем сюда побольше клея. Да. Клей же тоже высохнет, он будет белый под цвет камня. Да, он белый клей. Эту дырочку закрыл. О. Вообще никто ничего не увидит. Схалтуем. А здесь сверху закроет, ничего страшного. Чудесно. Мы с вами промежутки. Так, все, я еще ничего не сделал. Все, я еще ничего не сделал. Так. Смотрите, дождь и солнце. А мы сидим кофе пьем. И дождь, и солнце. Нет, не мороз, а дождь. Никто не дремлет. Не болтай глупости. Потому что это про мороз, это грибной дождь. Это лисички пойдут. Соус можно сделать. Тебе главное, что покушать. Да, мне главное, что покушать. На сальце. Мухомор очень красивый. А ты хочешь отравить меня мукоморами? Почему это есть? Жасмин весь в дождике. Что? Какая жожоба? Чебушник, сказали зрители. Жожоба. Жожоба это у тебя в одном месте. Чебучил. Чебучил, да. Чебушник, чебучил. Да. Ну что тут у нас? Уже повыше. Красиво. Ага, вот эти вот, чтобы вьюшка это осталась. Не вьюшка это, да. Вот эти два снимаются. Да. Там осталась эта штука, которую чистить трубу, если что. Она на силиконе. Ну, может, конечно, лючок новый. Ну, смотрите, кстати, как это. Наш процесс идет. Мне уже сейчас очень нравится. Очень. Ай-яй-яй, красота! Красота! Скала это называется. У нее такие как грубые швы. Она сама такая разная, калиберная. Это все нормально. Очень, очень, очень расчудесно. А здесь будет полимерная штукатурка на самом теле. Хе-хе. Делается, делается, процесс идет. Это настоящий. Чё там? Рыжий и усатый. Да ладно тебе, это не тараканы. На улице какие тараканы. Караед, наверное. Караед. Как вот это усище. Это ж Ой, смотри. какие у тебя усы-то, а? Удивительной красы. Я вам показываю промежуточные этапы, что у нас здесь происходит. Дело двигается. Двигается дело. Хорошо. Стеночка почти доделана. Еще тут процесс он с фонариками. У-у-у. Все заняты. Все... А я хожу, контролирую. Да. Тебя было. Да, меня надо в госконтроль. Ой. Да. Да. Стиралка что-то не работала, там чего-то, в общем, заработала. Муж сделал, молодцы, все мальчики при деле. Так, мастеру делаем кофе. Я ему процедила, тут заварила.
первую стеночку делают, вторую. Красиво. Да, да. Это что это такое? А почему это у нас на скворечнике товарищ? Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Привет. Да, тут она. Ай-яй-яй. Ага. Это кто это увидел? Ты увидел? Ага, Кристина увидела. Мама говорит, что ужасно топают по стене, по крыше, господи. Здрасте. Птица вон рядом, видишь, на это. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ты куда это? Ты или... Птица вон. Да, вижу, это родители, да, на этом, на... Видишь, да? Она защищает скворечник, там же птенчики. Ай-яй-яй-яй. Ты, милая моя, ну-ка давай-ка вот туда тебя, да, вот туда. Там есть что-нибудь? Ай-яй-яй. Надо что-то насыпать. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, естественно. Иди, папа, корми. Тихонечко иди. Ты пошел с руки кормить, что ли? Эй, боже. Зоопарк. Ай, нельзя к скворечнику. Нет, там птенчики. Нельзя туда. Нет, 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 туда нельзя. Ай-яй-яй, куда она смотрит? Ты подумай, а? И у нас здесь вырисовывается. Смотрите, как здесь уже все. Ай-яй-яй, красиво. Очень красиво. Кристина следит за белками. Положили много семечек всяких разных. Ну, как всяких разных. Одного сорта, они у нас чищенные. Помните, мы покупали с вами? Чищенные. Вот и в той, и в этой. Еще я на землю покидала. Но ее интересуют птенцы. Буду защищать. Ура! Красота! Основное сделали. А завтра еще уголки. Вот эти вот углы, вот эти вот все. Вот здесь вот еще внизу, там еще внизу. И вот здесь углы. А так в общем вот. Ай, мне нравится. Как красиво. Все, на сегодня закончил мастер. Теперь до завтра. До завтра. Это вот без света этого, который без подсветки. Вот так вот он смотрится при дневном свете. А эти кусочки можно выкинуть. Все, забрали нашего мастера. До завтра. До завтра. И я с вами тоже прощаюсь. Прощаюсь вот в этой части ролика, потому что наш день не закончен, а этот ролик я закрываю. Прощаюсь с вами до следующего видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всего вам светлого, доброго, хорошего. Чтобы у вас было хорошее настроение, позитива побольше. Гоните от себя негатив. Хорошего вам отпусков, от отдыха, хорошего вам лета яркого. Вот, и встретимся с вами в следующем видео. Каллистон Армстон. Люблю и обнимаю. Пока-пока.